у меня... Ну, рассказ. Одно у меня сейчас... Так, вот я здесь. И скоро у вас будет популярная звезда интернета. Встречайте. Мой кот. Мой обычный котик. Вот он, мой кот. Поздоровайся. Они еще братья. Давайте, Стас, иди, котик. И вторая звезда интернета. Иди туда, иди. Вот. А вот две звезды интернета. Покажите. Покажите свои лица. Ну, покажите, не стесняйся. О. Ну почему? Вот эти два кота. Да, вы поняли. Всем удачи, всем пока-пока. Ставьте 2000 лайков.